что, ну, мы сейчас в Мюнхене забираем наши паспорта. А, вот, ждали мы их полтора месяца, и полтора месяца мы собирались с мыслями, чтобы доехать. Вот, сервисный сбор за изготовление паспорта 80 евро стоит, так сказать. <laughs> ни много, ни мало. Вот, и еще конвертируется по такому курсу, что дай боже. <laughs> вот, и нужно обязательно рассчитываться э, украинской карточкой, так что гривневая у вас была. Вот. Сейчас ходят слухи, не знаю, правда или нет, может что то знает. Короче, Е-консул e сейчас можно будет просто в электронном виде подавать заявки и потом просто приезжать уже забирать паспорта. Вот, это было бы прикольно. Единственный у меня вопрос, как они будут через эту там Дию и e консул, как будут делать э, фото на паспорт. Это же можно, блин, как хочешь сфоткаться, не знаю, какие-то, может, правила там будут у них. Вот интересно, как это. Ну, вообще, типа, прикольная идея. Потому что мы тут в прошлый раз понервничали, пока постояли очень понервничали. Было сложно. Да несмотря на то, что у нас была запись. Вот. Самое сложное было это оплатить эти счета, потому что, ну, понятно, что гривны ни у кого нет, у всех уже, блин, евро. Вот это был вопрос, конечно.